Парни, ну покажите свой улов. Улов покажите, Иван Сергеевич. Дорогой, покажи, что вы, блядь, наловили. Покажи рыбу. Бля, вон учись. Свисток, смотри, сколько мы наловили. О, маленькая убежала через дырку. Ну я трошки поймал. Не, ну ты там покажи второй тоже, пацан. Там тоже было. Ну да, пацаны тут тоже ловили. Вот так щучки у нас лежат. Вкусненькие. Отличная рыбалка.